Ребят, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь, и мы на этом объекте строим камин под отделку в стиле шале. Пару дней я работаю один, так как Эдик находится на карантине. Он, получается, первый контакт, у него заболела теща и тесть, а до этого они с ними и общались, и сейчас врачи и всю семью, Эдика семью посадили на карантин. И сейчас я пока сам работаю здесь. Вот, что я здесь делаю, мне сейчас надо будет вот здесь эту часть трубы аккуратно выдолбить, где-то больше метра, чтобы вставлять сюда гильзу для нашего камина. И выводить два тройника, один на помещение камина, и здесь оставим под нашу барбекю. На улице, как видите, ребята, сегодня уже пошел такой снежок, все падает, очень красиво, так снежно, уже по-зимнему весело, радостно. Сейчас вот снег нападает, и наши детки уже будут гулять, бегать в снегу. Кто не видел, я сделал такой плечок здесь с Эдиком, сделал, пока еще Эдик был. Вот, и я уже вчера здесь положил, получается, вот мы с Эдиком положили здесь, я положил 1, 2, 3, 4, 5 рядов. Вчера положил это 6-й ряд, также сделал перемычку. Меня спрашивали, на что я клею. Я вот клею на универсал Фальшойер Плюс. Зажал ее на шпильку и также еще усилил этим уголком. Здесь его, получается, я утопил за подлицо с кирпичом, сделал такую вот выемку. Здесь у нас будет супер изол, и здесь у нас, получается, будет 3 перемычки. Одна шамотная перемычка, другая, получается, для перекрытия дверцы, и третья вот так, которую будем ставить, она, получается, будет двигаться практически на 8 сантиметров, и где-то здесь она только будет у нас прятаться. То бишь нам надо вот эту часть чем-то спрятать и перекрыть. Где-то здесь я сейчас все и уже размечу. Здесь у нас будет выход. Тут придется тройник сам аккуратненько выворачивать, чтобы он где-то был здесь, и аккуратно будет вводить уже зубом, ну или таким вот плавным скосом. Меня сейчас спрашивали, на какой я раствор склеил вот эту перемычку. Сейчас вам, ребят, покажу. Это раствор компании Пепел. Вот. У нас получается, сейчас я покажу, что у нас по составу. Ну, в принципе, по составу. Ну, тут все. Технические характеристики, прочность набирает не менее 28 суток. Ну, в принципе, это получается не белый у нас такой раствор, а такого кремового цвета. На улице немножко шумно. Сейчас нас обещают на выходные большие морозы, а потом потепление. Но я думаю, что до выходных мы успеем сделать. Нам главное загильцеваться, установить гильзу. Здесь у нас в домике нашем будет и тепло, и потихоньку будем здесь мы работать. Ребят, на сегодня я сделал, вот, получается, такой проем, нишу в переборочной стене, а также кирпичной трубе. Здесь будет стоять 250 гильза с 45 углом. Давайте посмотрим, что у нас там происходит на улице. Уже снега нападало, ребята, это классно. Сегодня уже с детками будем гуляться на улице. Вот, будет стоять такая вот труба, тройник по 90 градусов, а второй тройник будет здесь, на будущую барбекю. Вот, я здесь выдолбал такую штрабу. Здесь уже была такая ниша.
ее оставили. Вот. Ну, а мне это для работы, чтобы удобнее было работать. Сейчас потихоньку буду вставлять аккуратно гильзы. Маска мне пригодилась, она меня защищала от пыли. Вот, ну, в принципе, все, ребята. Попробую сам загильзовать сейчас и отмерю и рулеткой длину дымохода. Высчитаю, сколько мне нужно обрезать или получится целыми трубами загильзовать. Ну, сейчас, в принципе, посмотрим, что с этого получится. А, ребята, сегодня приехал уже Эдик. Мы сегодня с ним сняли этот колпак. Решено было его поднять на 20 сантиметров. Также загильзовали полностью всю кирпичную трубу гильзой из нержавейки. Вывели 2 тройника. Это на будущее барбекю, который будет здесь стоять. Ну и также на наш камин. Заложили раствором. Он с незамерзайкой более минус 10 градусов. Вот. Сейчас там готовим себе место, чтобы резать кирпич, так как на улице сегодня холодно, обещают, и морозы до 20 градусов. Вот. Также здесь мы вывели, сейчас я покажу, тройничок. Вот. Будем здесь закладывать и вот эту часть кирпичом присоединяться, так как у нас получается блок 30 сантиметров плюс еще кирпичная стена трубы 12, и того где-то получается 42-43 сантиметра. Вот, и если мы ставим сюда, удлиняем, то уже получается где-то так и низко, а нам надо сделать хороший дымосборник, также поставить и задвижку, и нам это неудобно. Мы задвижку где-то здесь уже и поставим, и спокойненько уже из кирпича выложим и зайдем туда в трубу. Это вы уже, ребята, видели, заложили старое отверстие, чтобы все было газоплотно. Ну и сейчас уже будем делать уже сам дымосборник. Ребят, мы на сегодня закончили, мы сегодня с Эдиком работали вдвоем, мы очень много сделали работы, уже в подготовленную трубу, то бишь это уже были готовые выходы, мы с Эдиком сделали гильзовку трубы полностью, также сняли вместе колпак и положили, сколько тут положили рядов, 1, 2, 3, и 4-й ряд частично подготовили. Кто ранее видел, мы, получается, перемычку усилили уголком, чтобы уже было надежно и хорошо. Вот. Уже ее начали сводить дымосборник, сделали зуб, вот, аккуратненько все и подрезали, и вот этой частью мы сводим на расстояние 28. Здесь у нас уже выставлено 28. Почему это мы делаем? Так как у нас поворотная задвижка или шибер в размерах идет 27 на 27, но мы делаем 28 здесь на 28, чтобы было по 5 миллиметров зазора на движение. Вот нам, получается, надо выйти будет до этого уровня, и здесь у нас где-то получится уже 28 сантиметров. Ставим здесь поворотный шибер, и дальше у нас идет с кирпича труба. Потом здесь будет присоединяться с гильзой, ставим, и у нас остался кусочек гильзы, присоединим, аккуратненько все это утеплим, заделаем, чтобы было все правильно и хорошо. В принципе, так у нас, ребят, получается немножко грязненько, но когда все подсохнет, все будет чисто, бело и хорошо. Здесь у нас, получается, будет 3 перемычки. Вот первая шамотная, потом вторая на отделение шамотного ядра от 3-й перемычки. Вот у нас, ребята, это вот 3-я перемычка, она уже тут несколько дней подсыхает здесь. Заказчик свой такой интересный, но думаю, что краткий ролик. Также хочу с вами поделиться радостной новостью. Кто еще не заметил, на моем канале более 10 тысяч подписчиков. Я к этому долго и шел. Для меня это сравнимо со 100 тысяч подписчиков, но это благодаря вам за то, что вы делитесь, ставите лайки,
пишите комментарии. Ну, а мы и дальше для вас будем снимать такие интересные и познавательные ролики. И вы также в комментариях напишите, что мне для вас интересно и снимать на какую тему. Ну, в принципе, все, ребят. Наш и камин еще и постоит пару дней, так как на дворе передают большие крещенские морозы. Это суббота и воскресенье, понедельник, вторник. И, возможно, эти дни мы будем отдыхать. А если уже и в понедельник немножко потеплеет, мы приедем уже, закончим наш камин. Нам только осталось уже часть еды подсборника и уже подключиться к трубе. На этом, ребят, буду заканчивать. Ставьте такие красивые лайки. Подписывайтесь на мой канал, если хотите. Ну, а мы и дальше будем для вас снимать интересные ролики. Все, ребят, всем пока и до новых встреч. До свидания.